Осераспачался первый рабочий день наших школярив. А Керманси, а о чем бы хотела побожаться школярам у Цей День? Ну, во-первых, трудолюбие, во-вторых, стремление все-таки к знаниям, потому что это их будущее. Хотелось бы, чтобы они уже определились в профессии и этот год посвятили тому, чтобы работать на поступление, выбрать вуз, чтобы у них было хорошее будущее. А вот первоклассникам. А первоклассникам. Но опять-таки усердие. Опять-таки, чтобы им школа нравилась, чтобы они любили учителей, чтобы знания, которые они потом будут получать, были в удовольствии, чтобы им было интересно. Это самое главное. Если им будет интересно, значит, они будут работать, значит, им будет интересно учиться. Я думаю, так. А помните ли свою первую учительницу? Да, Екатерина Ивановна. Великолепная женщина. Она была пожилая, очень добрая видимо, поэтому запомнилось. Желаю, чтобы все их мечты сбылись, чтобы они шли в ногу успеваемости своей, чтобы они слушали родителей, учителей. Вот. Выпускникам желаю, чтобы все мечты сбылись, чтобы сдали тесты достойно и стали достойными людьми нашей страны. А первоклашкам? А первоклашкам дерзать науку и дерзать. Вот. Чтобы их не учителя, чтобы они не забыли, что их не учителя, это их вторая мама. Вот. Ну, всего хорошего Главное здоровье. А помните ли свою первую учительницу? Помню. Моя первая учительница – это Коба Светлана Ивановна. Вот. Я ей очень благодарна за то, что она научила читать, писать. Вот. Вообще, говорю спасибо своей моложской восьмилетней школе. Я там училась 8 лет, потом во второй школе, в номер 2. Вот. Всем большое, огромное спасибо за то, что они дали нам путевку в жизнь, чтобы мы стали хорошими, достойными людьми. Ученикам хотела бы пожелать терпения, способностей, усидчивости, желания получить знания. Вот. Ну, ну и, помните, конечно, хороших учителей. Помните ли свою первую ученицу? Очень хорошо помню, конечно. А, да, ее еще? зовут Наталья Яковлевна. Она уже достаточно пожилая была тогда женщина, очень хороший преподаватель. Она, мы ее любили как дети просто. Она нам как мама была. Если она меня вдруг услышит и увидит, я ей хочу пожелать еще крепкого здоровья, долгих лет жизни и счастья. Хотела бы пожелать, чтобы они были дисциплинированные, чтобы они были, ну как. Э стабильные во всем и в разуме и в действиях своих особенно чтобы почитали родителей вы верите в Иисуса Христа и вот я хочу чтобы все верили в Иисуса Христа потому что когда есть вера когда есть хорошие мысли в голове тогда и в жизни все будет хорошо пусть бог благословит и на всех путях вашей жизни вас хранит. Всех, всех, всех. И ваших преподавателей, пусть Бог благословит, и деток всех, пусть Бог благословит. Потому что многое от него зависит. Спасибо большое. А сами помните свою первую учительницу? Нет, не помню. У меня 74 года, да. Но мне у меня пять лет тому назад была очень сложная операция на кишечнике под общим наркозом. И у меня немного памяти улетело тот что было прошлое. Взяться за ум, хорошенечко после такого длительного отдыха. Нужно, конечно, им сейчас очень влаживать много труда и не валять дурака, а заниматься ну, делом, как то говорит, трудом, чтобы потом уже выбрать себе достойную работу и как бы быть нашим будущим достойным. Правильно? А помните ли свою первую учительницу? Помню. Что ж не помню? А что можете рассказать? Рима Владимировна. Она и сейчас красивая женщина. Я ее люблю.